Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвард.ua. Я сегодня немного не выспался, ну как немного, ну я сегодня поспал всего лишь около 2 часов где-то, поэтому у меня немного уставший вид, но я думаю, это не помешает мне записать для вас контент, но на самом деле я немного разочарован. Разочарован тем, что я вчера выпустил ролик, я думал такой, ну открою вечером, посмотрю, там, наверное, уже 50 лайков собралось, потому что контент реально шикарный получился, все дела. А, к сожалению, нет, не собралось там 50 лайков. Поэтому, ребят, в правом верхнем углу экрана будет подсказка. И я уверен, что мы подписчики добросовестные, и мы соберем 50 лайков для того, чтобы я реализовал Кири Луну. Я думаю, это будет очень интересно. Поэтому, ребят, от вас 50 лайков. И еще один момент. Под текущим роликом, если соберется 50 лайков, то я хочу попробовать реализовать нежить. Мне довольно-таки давно хотелось ее реализовать, эту нежить, через Кири Муэрту. Ну, все как мы любим, в общем. Но не знаю, получится или нет. Но сегодня мы будем играть на убийцах, потому что даже жезла Кира нету, чтобы я попробовал записать Луну. Поэтому играем на убийцах. Тут, в принципе, что я вижу? Есть духи, боги, есть даже тайд, поэтому, скорее всего, будут здесь охотники. Но я думаю, охотники не составят мне никакой проблемы, потому что это все-таки убийцы, а убийцы прыгают за спину сразу, несмотря на то, что даже если их оттолкнут. То есть прыжок 100% будет, тычка 100% должна быть. Вот. Вот. Погнали полностью погружаться теперь в контент. Предметы, конечно, пока что, ну, так себе, но, в принципе, пойдет. Минус броня есть. Ой, боже, лучше бы я не говорил это слово. Если бы я не сказал это слово, то 100% не более-менее нормальный предмет упал. А так как я сказал это слово, то предметы довольно-таки ужасные упали. Я даже не могу представить, что мне сейчас упадет со второго тира. По крайней мере, мне бы хотелось, чтобы мне упала маска берсерка, это мом, либо же молнии. То есть один из двух предметов мне точно хотелось бы увидеть в этой каточке. Но, по крайней мере, я на это надеюсь. Гнезда Маморы здесь в этой катке нету. Гнезда Маморы в этой катке нету. 3 убийцы у меня уже есть. Возвратка, конечно, хорошо. Ой, боже, лучше бы я взял возвратку. Ну, в принципе, ладно, пойдет. У меня морф магии дамажит, поэтому колечко пока что для первого времени пойдет. Потом я это колечко возьму, пересоберу, и все будет замечательно. А знаете, что я могу сделать? Я могу сейчас продать 2 фигуры и выйти в 4 уровень. Для чего я так делаю? Это чтобы мне ранняя фиолетовая фигура пришла. То есть мне нужен какой-то рыжий лист, потому что я бы на самом деле его керил, если играть через убийц. Кто мне еще такой хороший подойдет? Не, на самом деле, единственное, кто мне сейчас подойдет для моей сборки, это рыжий лис. Хотя я его особо не люблю. Я его недолюбливаю. Это падла будет на одном месте крутиться так, что ну его в баню. Возможно, мартретку лучше всего. Ну, в любом случае, короче, мне нужен уровень. А убийцы-то идут. Да, на самом деле мне и нежить идет, но нежить будет в следующем ролике, когда соберется 50 лайков. Все, ребят, договорились мы с вами. Вот так руки пожали друг другу. Мы договорились. Мы с вами договорились. 50 лайков равно нежить. Все, погнали. Пум-прум. Пум-прум. Ну, на самом деле, я, наверное, пока что Абаддона поставлю. Абаддона поставлю. Да. Его щит все-таки это поглощение. Плюс, как-никак, это деф. Как-никак, это массовый урон. Поэтому, в принципе, щит Абаддона это то, что доктор прописал. Поэтому пусть будет, лишним явно не будет. Кстати, тут кто-то, я смотрю, так хочет троллей плюс Луну реализовать или что? Так, маги я здесь вижу будут. Ничего себе, мне идут сейчас как бы убийцы. Блин, а жалко я 6 убийц не могу поставить. Ну, в принципе, это не особо как бы меня и огорчает. Хотя, на самом деле, я бы хотел 6 убийц поставить. 6 убийцами мне было бы играть намного легче. Но. Я только что задумался, что в Морфа как-то, ну, прикольно, конечно, ставить предметы на магический урон, но у Абаддона-то область воздействия его способностей намного больше, поэтому я лучше оставлю эти предметы в Абаддона. Все-таки как манреген, плюс урон от магии, там, 30%. Короче, его щит намного больше дамажит и больше радиус воздействия, потому что я знаю этого Морфа. Этот молодой человек может кататься туда, куда не надо. Вот от слова совсем. Да ты глянь, как мне убийцы идут, алло. Это отлично. Я, кстати, сейчас, наверное, продам Абаддоном. Абаддоном. Хотя фуру пойдет. Хотя Абаддона, на самом деле, тоже можно продавать. Зачем он мне нужен? Так вот, единственное, предметы быстренько перекину. Минус броню в мартретку закину.
Ее криты это прям то, что доктор прописал. Ее криты это то, что доктор прописал. Поэтому, если получится, буду ее керить. Хотя, на самом деле, хотелось рыжего лиса. Но тоже, если керить рыжего лиса, то в чем смысл, если он не будет в тройку? В двойку он, конечно, силен, но ему нужны будут предметы. Ага. Галя, отмена. Галя, отмена. Тут будут воины. Причем два воина. По крайней мере, это то, что я так, знаете, навскидку видел. Это будет здесь два воина. Один будет играть через волшебников, а один, скорее всего, будет просто через чистых воинов играть. И это плохие новости. Это плохие новости, потому что если у меня не будет адекватных предметов в мартретку, например, либо в рыжего лиса, как я уже ранее сказал, то меня испепелят. Меня вынесут и высушат. Досуха. Вот от края до края. Кожа до кости останутся. Может, у меня получится через волшебников реализовать убийц. Ну тоже, не будет у меня пару двоек, то пиши пропало. Пиши пропало. Боги-жрецы, кстати, если будут, тоже будет плохо. Потому что здесь есть дух пятерка. Короче, какой здесь вариант события развития есть? Вот какой вариант я вижу конкретно? Во-первых, это будут духи с магами, либо же это будут просто духи, либо же это будут воины несколько штук, либо же будут боги-жрецы. Вот на последнее я больше как-то надеюсь, потому что здесь есть и Зевс, и дух пятерка. Нету, конечно, Маморы, но это и ничего страшного, потому что это работает в обе стороны, как я уже ранее говорил. А еще у меня, кстати, 5 винстрик. БО Крис, из-за того, что у тебя там есть двойка, я как-то пока... Есть небольшое сомнение, то, что я смогу его вынести и забрать у него винстрик. Пока что имею сомнение, у меня стол в единицах. О, Гудини будет играть через магов. Только, скорее всего, он будет через волшебников магов играть. Короче, я эту игру читаю вот так вот, на раз-два. Щелчок пальца, я понимаю, кто будет что здесь собирать в этой катке. Ладно, я вру. Я на самом деле догадываюсь, потому что эта игра настолько многогранна, что можно перестроиться раз 50. Вот Девастатор вообще непонятно, что там собирают. Вроде как рыцарь сейчас, а в кого он потом перестроится, непонятно. Вот, кстати, идеальный предмет, когда вы играете на воинах и против вас убийцы. Да и просто когда против вас какие-то убийцы, и у вас есть плотный персонаж, потому что вы ставите предмет... знаете... О как. О как. Мор в двойку. Это хорошо. Это прекрасно. Это прекрасно. По реликвиям, конечно, здесь скудненько. Есть предметы третьего тира. То есть из хороших артефактов, тут именно реликвии, здесь есть первое. Это предмет третьего тира. Мастерская бума. Орки? А зачем ты орков поставил, если у тебя всего лишь 8 хп не хватает? Интересненько. Короче. Я пока что на всякий случай возьму фиолетового духа мага. Ну, может быть, я все-таки... У меня будет отмена. И я буду играть на богах-духах. И за неимением лучшего берем награду гоблинов. Награда гоблинов это, конечно, круто. Тут с этим не поспоришь. Награда гоблинов это имба. Но я бы не отказался от предмета третьего тира. Хотя на самом деле... Все, Галя, отмена. Галя, отмена. Галюня, отмена. Воины они уже построились. Вот вторые воины еще. Ух ты, ничего себе. 2 селедки в двойку, собаку собрал. Неплохо-то молодому идет. Короче, все, это отмена. Антимаг. На 6, на 11. Ладно, хорошо, что здесь нет гнезда Маморы. Было бы гнездо Маморы, у меня было бы... Ну... Как это правильно выразить? Это был бы взрыв. Это был бы взрыв очка. Поэтому... ну, конечно, Винстрик 7 не смог убить его. Зато... Не, ну, на самом деле, если бы я, наверное, второй раз прокатился ему по лицу, то я бы, может быть, его еще и вынес. Я, в общем, буду, знаете, когда перестраиваться? Когда мне придет хотя бы парочка богов. То есть, смотрите, у меня будет 2 бога, либо желательно 4 бога, чтобы у меня морф мог кататься им по лицу
и сносить им весь их спам, все их фигуры. Конечно, играть через одного морфа это немного опасно, и если там будет Doom, я буду надеяться и молиться всем богам мира, чтобы Doom не попал именно на морфа. Хорошо, что здесь реально нет имбалансных реликвий. Потому что вот у чувака есть АМ. Не дай бог бы у него реально вот это вот гнездо Мамора упало. Он бы собрал себе антимага в тройку, и все. Мои бы боги-духи сейчас откисли. Короче, все, ребят, это все. Я перебываюсь. Переобуться за 30 секунд. Боги-духи сегодня будут. Боги-духи. Надеюсь, Морф меня не подведет, чтобы я не разочаровался в нем еще раз. Потому что... Как это сладко смотреть на то, что мне и Гриттер приходит, и убийцы немного приходят. Но... Идите вы в баню. Там слишком много воинов. И из-за того, что слишком много воинов, я ничего сделать не могу. Даже если бы я сильно хотел. Даже если бы я сильно хотел, я ничего сделать с этим не могу. К сожалению. 41 монетка, все отлично. Отлично, еще 2 раунда. Опа. Ну, ладно. За неимением лучшего берем волшебную палочку Гарри Поттера. Когда меня будут бить, возможно, надеюсь, конечно, у меня будет Морф отпрыгивать. Отпрыгивать и восстанавливать себе ману. Хотя там на самом деле на волшебной палочке написано, что если вас будут бить герои дальнего боя, тогда вы отпрыгнете. Поэтому я ее взял чисто так, чисто магический урон себе апнуть. И все. Меня жестко смущает это воины. Вот прикиньте, я бы сейчас остался до сих пор в убийцах, меня бы эти воины, ну, во все щели просто разрывали. Так, ну по реликвиям всех более-менее адекватно. Единственное, там есть предметы 3-го тира. Это неплохо. Мне на самом деле посох 3-го тира нужен. Кровь из носа, мне необходим посох 3-го тира. С посохом 3-го тира я буду себя чувствовать прелестно. Кстати, там Secret Player хочет собрать себе охотников, походу. Что? Там воинов куча. Не рекомендую. Я бы этого не делал на твоем месте. Не собирал бы я охотников. Ну давай, крутись ты. Ничего себе. Спасибо, Падж. Спасибо. Спасибо. Ну, в принципе, награда гоблинов можно юзать. Сейчас, кстати, будут мобы. И, в принципе, по инкаму у меня более-менее хорошо все будет. Мне главное сейчас максимально быстро выйти в 60, ой, в 60, 80 монет плюс. Брать, наверное, потихоньку уровень. Я, наверное, выйду в 8 сначала. Потом начну ролиться. Начну ролиться до тех пор, пока не найду себе морфа в тройку. Как только найду морфа в тройку, то все будет замечательно, все будет прелестно, я буду кататься всем по лицу. Все. План таков. План поставлен, и план неизменен. Поехали. Я дико надеюсь, что мне придет посох 3-го тира. Дико на это надеюсь. Мне он необходим будет кровь из носа. От этого вся будет моя игра зависеть. Придет посох 3-го тира ко мне, у меня будет урон, я буду себя чувствовать замечательно. Но самое главное это морф в тройку. Потому что когда морф в двойку под 4 богами, у него, ну как-то, знаете, жесткое, долгое КД. И оно прям убивает. Убийственное КД, назовем это так. Но только не откисни мобам. Молю. Ноги целовать буду, не откисать мобов. Давай, давай, окаменение, работай, работай. А, работай, окаменение, работай. Еще раз, еще разок. Прекрасно. Я уже просто столько раз откис от мобов, что меня это прям уже, ну, накаляет немного. Накаляется обстановка. Я, наверное, возьму молот. Не просто так я беру этот молот. Если кто-то вдруг думает, что просто так, то нет, не просто так. Я беру этот молот по тем причинам, что если сработает молния, то я себе смогу восстановить хпшку, ой, хпшку, ману. Каждая молния, которая будет сработать, я себе хотя бы, ну, чуточку маны восстановлю на марафон. Поэтому возьмем пока молнию. Плюс это скорость атаки. Лишним никогда не будет. А, ну и самое главное, это лишних 100 урона. Это вам не шуточки. 100 магического урона с молнией. Это не шутки. Это не шутки. Так, это что-то непонятное. Это рыцарь-тролль. Ну, кстати, можно было бы и клевер взять.
Чисто друг друга вынесли. О, о, это хорошо. Так, 4 бога есть, отлично. Уровень берем. И поставлю 4 духа. Все, прекрасно. У меня баф элемов есть. Вот и посмотрим, насколько импактовый этот баф элемов. На самом деле мне не хватает жестко жрицы в двойку. Была бы уже жрица в двойку, а то и в тройку. Какой был бы контент. У меня бы эта жрица хилила ни что не в себя. Сейчас она в единицу будет, но так себе хилить. Так, зверь. Понял. Сдохните быстро, пожалуйста. Быстро сдохните, не надо жить дольше, потому что... Ух, минус 20. Но это много на самом деле. Он мне так хорошенечко в табло зарядил. Face of table. Я пока что морфа как-то по-другому буду ставить, потому что мне стрела Мираны только что прилетела, у меня морф АФК постоял, плюс там обезоруж был, у меня морф АФК постоял, я же даже заговорился. Битва воинов. Вайпер, ВС, селедка, собачка. Ну-ка. Не, ну он должен проиграть. Прикиньте, Вайпер вынес селедку и собаку в 2 звезды. А Вайпер в одну ну, в одну звезду. Серьезно? Я думаю рискнуть и попробовать найти посох 3-го тира. Ай, была не была, поехали. Лучше бы я этого не делал. Но зимнее объятие я возьму. Зимнее объятие это хороший предмет на самом деле, потому что если будут вражеские фигуры в кучку стоять, и зимнее объятие сработает, то у меня восстановится куча маны. Поэтому, в принципе, зимнее объятие имеет право на жизнь. Поэтому я их и оставлю пока что. Я по этой причине их пока что и оставлю. Нежить собирается. Мне не нравится это. Мне не нравится то, что нежить собирается, потому что если мне не будет хватать мощности моих фигур, то это будет конечное. Я, кстати, сейчас буду ролиться, пока у меня есть возможность. У меня есть 80 плюс монет, мне нужно выйти в тройку. Мне морф нужен в тройку. Морф, Разор. Вот такие вот персонажи мне нужны в тройку. Да и на самом деле я его поставил магов. То есть придет ко мне Зевс, будет замечательно. Хотя на самом деле жрица света мне как-то более... ну у меня же есть Марс, точно. Мне нужен шар бездны. Мне шар бездны, кровь из носа необходим. Там сильный маг. Достаточно сильный, чтобы мне табло снести. Так, это снова воин. Не понял. А в форме морфа. Я сейчас как-то не обратил на это внимание, но в форме морфа отражение второго предмета работает. Второго тира предмета. Боже, подождите. Ладно, давайте по порядку. Напишите мне в комментариях. Предмет второго тира, медальон, который отражает урон. Работает на форму морфа, потому что я только что заметил, что у морфа хп как-то отнималось, когда он своей волночкой прокатывался. Кстати, сюда иди. +1, хорошо. Морф почти в 2 звезды. Почти не считается, но это не очень хорошие новости. Вроде бы как бы окей, нормально, но на самом деле не окей. Мне, кстати, нужен 1 маг, я поставлю себе сейчас 4 бога, 4 духа и 3 мага. Какой-никакой, но урон будет. Ну, сейчас, я думаю, на ролю придет. Разор в двойку мне еще нужен. Там рыцарь каким-то образом имеет винстрик. Он сейчас придет к 2 воинам, и все, он свой винстрик им подарит. А можно мне? Я хочу винстрик его. Дайте мне нужно расти. Мне нужно питаться, мне нужна растишка. Без растишки я не буду расти. Так, колечко хорошо. Мана есть. Плащ-невидимка тоже замечательно. Так, мне бы сейчас предмет 3-го тира, чтобы упал. Давай.
Предмет третьего тира. Мне необходим предмет третьего тира будет сейчас. Сейчас. Ну, пойдет. Пока что пойдет. Все, в принципе, ситуация более-менее хороша. Мне что сейчас необходимо? Мне предмет третьего тира необходим. Давай, упади, упади. Рискую. Я буду рисковать. Все вот эти предметы, которые сейчас упали, они мне не нужны. Можно было бы взять шлем Ариаса, но у меня ситуация не та. Ну, хотя бы мастерская бума. Хотя бы мастерская бума. Я, наверное, пояс оставлю, эти 3 предмета скипну. Да ну... Серьезно? Мать твою, 6 предметов уже скипнул. О, я этого воина вынес, отлично. Я его вынес чисто из-за того, что у него нет 9 воинов. Хотя у него такой довольно-таки сильный апгрейд, но у него нет 9 воинов, и это хорошо. Короче, для меня сейчас самая главная проблема — это вот этот Гудини, который играет на магах. Это огромная проблема. Огромнейшая проблема. Так, котел есть, отлично. Котел тоже хорошо, как бы. Дед всегда будет хорош. Как говорил мой дед, дед никогда не бывает плохим. Продам, короче, ЦМ-ку пока что. Я в будущем все равно какого-то мага еще найду. У меня в любом случае в будущем будет 6 магов. Мне нужно задумываться о текущей своей ситуации. Мне шарбезный необходим, потому что вот этот вот маг, который против меня там, тут он меня вынесет и просто даже продохнуть не даст. Шарбезный, короче, необходим. Души. Долбаный безруж, который только что взял и... А что такое? В этот раз не получилось, да, мне снести много урона в табло, да? Не получилось? Бывает. Тиник. Апгрейд Тиника, отлично. Но мне нужен морф. Морфа хочу. Морфа дай. Дай морфа. Морфа. Да иди ты в баню. Мне не хватает еще морфов. Мне на 3 морфа. Бог рандома, молю тебя. Целую руки, ноги, все что угодно. Просто приди ко мне, морф, в 3 звезды. Не нравится. Ведь сам мне это нежить. Он уже себе 9 нежити собрал. Я худею. Серьезно? Ну, минус хотя бы 12 дал. Просто своими скелетонами мне минус 12 прописал. Так, 4 морфа есть, отлично. Еще. Еще. Наныл. Наныл. Так, а теперь мне нужен уровень. Теперь мне уровень необходим. Кстати, меня там в комментариях спрашивали, почему я перестал абузить инчу. Смотрите, я инчу не перестал абузить. Она, ну, понимаете, мне настолько часто на друидов адекватно не везет, что я прямо разочаровался максимально в этом. Но в целом я всегда абузю инчу. Если есть возможность, я ее всегда абузю. Если стоит выбор, что я сейчас откисну или не откисну. Давай! Доли секунды не хватило, чтобы он прокатился. Доли секунды. Падла. Еще и жрица в тройку. Я хочу жрицу в тройку. Жрица в тройку это очень сексуальный персонаж. Он необходим. Он максимально соблазнительный, этот персонаж. Единственное, то, что вот прям меня дико разочаровывает, это то, что у меня нету адекватного предмета 3-го тира. Какой предмет мне вот сейчас необходим? Я очень хочу, чтобы на 25-м раунде ко мне пришел сейчас жезл 3-го тира, но я не откажусь, если ко мне придет шарбезная. То есть 2 таких тракса в тройку в 0 монет. Серьезно? Это нежить начинает меня пугать.
дико пугать начинает. У меня хоть и есть деньги пока что, но он может меня вынести, будь здоров. У меня посоха третьего тира нету, дамага пока что нету. С посохом третьего тира я буду уверен на 150%, что я смогу эту нежить просто перекатить, раскатить, как угодно. Но я дико не уверен, пока у меня нету этого посоха. Да какой... Давай, посох. Ладно, я бусы возьму. Бусы плохими никогда не будут, потому что это все-таки отхил, как-никак. Кстати, я ж мастерскую буму взял. Значит, что? Берем оружие. О, о. Все, теперь мага можно не бояться. Вот теперь мага я не боюсь. Мага реально теперь можно не бояться. Ну, кстати, знаете что? Мне бы уровень взять. Сейчас, если придет ко мне 6-й маг, я по-любому буду брать уровень. Я выйду из денег, мне эти деньги не нужны, я дам все свои деньги, вот последние карманные деньги свои дам. Лишь бы взять 10 уровень. Чтобы на 10 уровне поставить 6 магов. Вот надо. Но благо я сейчас могу защититься от мага. У меня есть все-таки шар бездны, у меня есть морф 3 звезды, который будет кататься туда-сюда. Главное, чтобы он правильно сейчас катался. Вот это вот самое... Так, ну это рыцарь. Ну я рыцаря как бы не боюсь. У меня есть жрица в двойку, я в принципе думаю перехилю весь его урон, который там у него только есть. Да и в принципе у меня морф как-то неплохо справляется. Хотя на самом деле взгляд Азеса мне бы тоже пригодился. Нормально. Отлично, я бы даже так сказал. Шикарно. Но урона, конечно, маловато. Будем потихоньку брать уровень. Мне как раз есть 52 монеты, чтобы я взял сейчас себе 10, но я пока этого делать не буду. Или сделать. Вы только что обратили внимание, какие там предметы у Траксы были? Охренеть. Коротко, ясно и по делу. Охренеть. Все. Даже добавить здесь нечего. Это жестко. Так, это воин через волшебников. А ну сюда иди. Ой, а что такое? Ой, а что такое? Что-то не так пошло. Что-то не по плану пошло. Ну, конечно, без посоха третьего тира плохо. Кто для меня сейчас жестко опасен? Во-первых, для меня жестко опасен это мертвец. Так как мертвец будет сбрасывать 90% сопротивления от магов. Понижение 90% сопротивления. Рыцаря я не боюсь, зверя я не боюсь. Я должен их просто тут просто разрывать как тузик грелку. Мне дико предметы нужны. На самом деле, если так подумать, этот маг не такой уж и жесткий. Пока у него нет посоха третьего тира, он не такой уж и жесткий. Тут есть воин с антимагом, но я думаю, я его тоже как бы... Ну, я смогу с ним разобраться. Против мага у меня есть шар бездны, плюс у меня есть морф с бусами. Поэтому, в принципе, я должен спокойно переживать весь его прокаст. Жрица у меня есть, которая может подхилить меня. Дай бог, она соберется в тройку, и тогда вообще будет все чики-бомбони. Ну вот, смотрите, маг. Ух. Ну, то, что я говорил. Сомнений нет. Я знаю пик своей мощи. Я это чувствую. Знаете, вот это заложено в моем сердце. Я чувствую. Чувствую пик своей мощи. А что, может, яичко придет хотя бы, а? Давай, ну мне уже, ну уже не втерпешь. Чисто посмотрите, 2 воина, 2 мага. Ну как? 2 воина, мертвец, маг. Ну как? Смотрите, я почти предугадал все. То есть, получается, 2 воина я угадал. Единственное, что мертвеца не угадал. Я не думал, что мертвец вообще появится. Там у воина, конечно, нормально так фигуры апнулись. 3 тройки.
Не скажу, что я слишком так опасаюсь его, но немножко настораживаюсь. Чисто настораживаюсь из-за того, что нежить очень противная. Пониженное сопротивление на его зомбарей не работает. И из-за того, что у меня нет посоха третьего тира, у меня есть такое, знаете, небольшое волнение, что меня вынесут. Вот небольшое волнение. Пока что я с ним не встречусь, я не буду уверен в том, что я смогу его вынести. Вот, смотрите, когда мор в тройку, прям совсем другое дело. Быстрое КД, довольно-таки неплохо урона. Ну, кстати, я воина полностью беспощадно выношу. По крайней мере, этого воина я беспощадно выношу. Даже шансов не оставляю, ни малейших шансов. Жрица. Лучше бы мне так жрица пришла. Чисто пивная панда такая. Выбери меня, выбери меня. Да иди ты в баню. О. Но пивная панда, конечно, удивить может. Есть еще у пивной панды порох пороховница, когда она приходит вот так вот. 3 штуки сразу вам. На стол так. В принципе, у меня сейчас все замечательно. Мне даже никакие предметы третьего тира не нужны. Хотя на самом деле из-за того, что у меня есть ЦМ, я бы не отказался от волшебного зеркала. Потому что волшебное зеркало даст мне мана-реген. И с этим мана-регеном я смогу спокойно не нуждаться в мане. И тем самым у меня будут все мои персонажи намного быстрее кастовать свои способности. Боже, мне нужно волшебное зеркало. Мне нужно волшебное зеркало. Срочно. Сюда мне надо. Сюда, вот прям сию секунду мне она надо. Давай, сейчас с мобов мне упадет реликвия, из которой можно достать предмет третьего тира. Не помню, как там называется. Вот этот сундук синий. Синий сундук. Это, если что, не те ребята, которые там во дворе валяются где-то. Кто понял, тот понял. Отсылочку. Синие сундуки. И такое неловкое молчание. На самом деле я продумаю, что мне еще такого вот необходимо. У меня, в принципе, сейчас все есть. Единственное, чтобы для дефа я бы... Я духов не хочу. О, сокровище Джека. Давай, сюда. Не, обезоружь 100% мне необходим кровь из носа. Обезоружь имба. Обезоружь имба, потому что я на 5 секунд буду выключать траксу. А 5 секунд для меня против такой вот нежити это драгоценные секунды. Каждая секунда на счету будет. Каждая. Но я не знаю, духи мне не нужны. Я не думаю, что меня духи спасут от этой нежити. Поэтому иди в баню, жрец. В любой бы другой ситуации я бы этому жрецу обрадовался на 150%. Но в текущей ситуации мне этот дух, ну вот, сами знаете, где находится. Так, у него, в принципе, такая расстановка. По идее, я вот сейчас как-то так сделал. У меня сейчас максимально быстро восстановится мана из-за того, что у него все кучно стоят. Еще мне, кстати, надо опасаться этого зверя. У него там Battle Fury есть и МК в двойку. Фух. Помните, я говорил... Я на духов наговаривал все это время, и только что меня духи спасли. У Манки Кинга оставалась одна тычка для того, чтобы он кастанул свою палку. И если бы он кастанул свою палку, он бы в могилу все мои фигуры отправил, и я бы уехал в Next. И я бы уехал в Магадан чилить. Так, апгрейд солидный, но мне нужна жрица. Пойдет. О, 8 монеточек. Сюда. Остался воин и осталось нежить. Посох всего лишь 5 стаков. Можно было бы попробовать рольнуть и найти 4-листный клевер. А ничего себе там вайпер, на секундочку. А ничего себе тут воины, на секундочку. Блин, мне бы защититься от Дума каким-то образом. А как мне защититься от Дума? Только БКБ, либо бессмертие. Но я надеюсь до этого... О!
О, вот это меня сейчас спасло. Заметили? Кто заметил? Дум первой же тычкой словил окаменение, и мой Морфеус такой... По всем просто по лицу покатился. Жрица! Ну давай! Что? О! Надежда умирает последняя. Все, это все. Все, это конечно. Вот сейчас это конечно. На самом деле, я, наверное, могу рольнуть предметы и найти волшебное зеркало. Волшебное зеркало даст мне манореген. Только если у меня что скипать. В принципе, мне не нужен шар бездны уже. Шар бездны мне не нужен. Против кого он там? Там у него полностью физический урон, поэтому шар бездны мне не нужен. Берем волшебное зеркало. Закидываем в ЦМ-ку. Получаем тонна маноргена сейчас. Сейчас будет контент. Сейчас будет контент. Ну что, Тракса, постоишь сначала в АФК в безоружии? На самом деле, я должен отдать должное этому игроку. Он был в заднице, как и я. Спасибо, Пудж. Кто заметил эту тему? Короче, Пудж только что хукнул Морфа, когда его все били. Хукнул в хилку жрицы. Блин, он еще живой. Сейчас расстановку поменять можно. У него еще есть шанс меня вынести. Еще есть шанс его... У него еще есть шанс меня вынести, потому что... Вот это вот... Знаете, когда игра заранее просчитывает, и есть вот эти вот всякие тонкости в виде некой вероятности, он меня может вынести. И если он меня вынесет, то это будет фатальная ошибка, которая мне снесет все хп. А еще у меня посох неполный. Вся моя неуверенность это чисто из-за того, что посох поздно пришел. Он не успел настакаться как надо, но тем не менее уже много урона. Я сейчас, кстати, поставлю Морфа в середину, чтобы максимально больше радиус воздействия было от зимних объятий и восстановить себе максимально быстро ману. Отлично. Не бей жрицу! Котл, кастуй, дед! Нормально. Ну, это было на тоненького. Это было очень на тоненького, я бы даже так это сказал. Фух. Потно нереально. Во-первых, у меня рассеянная концентрация сегодня. Ну, я в начале ролика говорил, почему. Потому что не особо выспался. Но, тем не менее, я думаю, получилось добротно. Класс. Класс, класс и еще раз класс. Что я хочу конкретно добавить. Если, в принципе, приходит рано морф в тройку и нужные предметы, то морф довольно-таки неплохо будет наваливать урона. Минусы. Если будет дум у противника, то есть огромная вероятность, что вам в лицо прилетит дум, потому что у вас морф будет самой дорогой фигурой на вашей столе и, соответственно, с предметами. И если, не дай бог, вам прилетит дум до того, как он покатится на своей волночке, то это ГГВП. Поэтому нужен предмет третьего тира, который скидывает с себя целенаправленные какие-то там обезоружия и тому подобное. Потому что вот в этой катке было множество моментов, где мне кинули обезоружь всякие станы направленные летели. То есть вы сами прекрасно видели все минусы и плюсы такого вот морфа. БКБ решает вопрос, серьезно, но не решит, наверное, против Дума. Ну, в принципе, на самом деле, я в какой-то момент опустил уже руки и думал, что такое, ну, все, это конечное. Это финита ля комедия, поехали дальше, как говорится. Ну, нет. Получилось довольно-таки добротно. Я в целом доволен. Реально в целом доволен. Поэтому давайте так, ребят. Что думаете вы? Вы напишите в комментариях, естественно, что в целом по каточке думаете. А также хочу напомнить, 50 лайков, и я буду записывать нежить. Давно я на ней не играл, с Кири Муэрточкой. Все, как мы любим. А так, всем огромное спасибо за просмотр. Не забываем подписаться на мой YouTube и Telegram. Telegram закреплен в комментариях. И всем удачи!